Виталик, ну сколько можно тебя ждать? Мы вообще-то переезжаем. Такси уже приехало. Ну сейчас. Мы последний раз на батуте прыгаем. А ты уже подумал, куда мы будем грузить вещи? Ну, во-первых, вы беременные, и вам ничего тяжелого поднимать нельзя. А во-вторых, Тамара уже не беременная, я знаю, все привезу. Ну а куда ты будешь все это грузить? Ты же даже не вызвал грузовую машину. Ну, понятное дело, что не вызвал. Мне сейчас такие цены лупашат, что лучше я все сам перевезу. ладно, Виталик, мы тебя будем ждать дома. Пока, Тамара. Пока. <говорит> Коля, сидеть. Петрович, ты такой красивый, что в свои 45 лет выглядишь на 18. <свят> Виталик, вообще-то мне 70, поэтому не подлизывайся. А говори, зачем пришел. Мы не надо машина с прицепом. У меня нет прицепа. Я ценам перед гаражом состоит с разбитой форой. Как разбитой? Это <свят> шутка, шутка. Если дашь, то фара будет целая. Виталик, ты человек ненадежный. Поэтому дам, если ты оставишь что-то ценное в залог. Ладно, оставлю тебе кулю. Это самое ценное, что у меня есть. Куля, не надо волноваться. Я привезу весь и вернусь за тобой. А ты пока тут пометь территорию. На! Давай кліти. Сидіть здать. Євгенів, на Хтось переїжджає. Та да не переїжджає, а заїжджає. Між до прочим, говорят, одинокий одинокі мужчина. Івеніна, mm? ти як хочеш. А я такой шанс упустить не могу. Тихо. Так, ну а куда впихнуть цей фонарь? Вообще-то это мой торшер. Да? О -о -о. Я извиняюсь, перепутал трошки. Виталик, ты прости, что мне пришлось тебя обмануть. Да ну ладно, ну, с кем не бывает. И ты готов меня простить? Не. После такого точно не. Я улетаю к родным друзьям. Может, не полетит. А ты хочешь, чтобы я осталась? Понятно, что нет. Как ты мне будешь в глаза смотреть после такого? Ну да. Тем более, я не беременна. Ну, ты что, что не беременна? Забеременеешься. Ты знаешь, я в холостыми не стреляю виталик я не понимаю чего ты хочешь ты правда хочешь цепать да конечно я хочу на память батут нужно конечно забирай класс спасибо! Ти у мене найлідшає бившая живо. Кажется, в стране реформ нема. Нормальних таких асфальтоукладчиць набрали. І форма у вас така красива. Нам зараз не до шуток. У нас вон автобус зламався. А ми опаздуємо в гідропарк. На конкурс «Міс Бікіні». Так давайте тут конкурс проведемо. Я председатель журі. Ти чорненька побідила. А ні, ти біленька. Да вы тут вообще все победительницы с идеальными формами. Спасибо, конечно. Но я думаю, что сегодня уже вряд ли кто-то еще это оценит. Так давай, ты я вас отвезу. Так у тебя же нет места. Не надо волноваться. Для стройных и красивых мы на место есть всегда. Так теперь вы. Ну. Залазим, залазим. Утрамбовываемся. <реш> Главное, дерзиться, Сейчас быстро доедем. Так, надо запомнить место. Потом заберу. Сейчас, быстро поменяем колесо и поедем дальше. Так, а ну кто? Ты покрупнее, давай Подарь здесь вместо домкрата Шо? Шутка, шутка Я и сам справлюсь угу. Сейчас Быстро Все, готово <titled> Главное, чтобы у мужчины руки оттуда росли. Виталик, вообще-то у нас другое колесо пробито. <свист> вообще-то можно было раньше сказать. <свист> Ладно, сейчас поменяю. И кстати, можно не так быстро ехать? Нам дует. Ну, конечно, можно. Сидор, сумей этот вопрос. Богдан, у нас что ты стоишь? Помогай толкать. Отдыхай. <moreFemale> что, Евгения, ты заводишься, да? Таня. Я уже три ночи не сплю. Пусть это зараза пишет сигнализацию в каком-то другом дворе. А ну, не из машины! Атас! Доброго дня. Здрасте. Ну, что такое? Нас у меня остановили. Все же свои. Що значить всі свої? Ну я свій, українець. Що перевозити? Я? Наркотики. <звук> Крупна партія. Кілограм 400. Що ви цього показуєте? Ось вони. Мої наркотики. Поціл конкретно. Вже 33 роки не можу зав'язати. Що <клухи> зупинилися, що хотіли, непонятно. Супер. Приехали. Теперь мы точно не успеем на конкурс. Да ну не надо волноваться. Сейчас вытолкнем. Давайте, я газую, вы толкайте. Вперед. Я всегда говорил, что красота – это страшная сила. А как же мы теперь в таком виде поедем на конкурс красоты? Ну, а вдруг будет конкурс на самую чимазовую красотку? А вы уже подготовились? Шутка. Шутка. мне этот вопрос... Я не знаю, усіх всіх а у тебе щось не виходить. Сейчас я з піском попробую. Віталік, я прийду смугла. Да, ну не надо стесняться. У мене, когда думаю, воду відключають, то я тоже смугла. Ладно. Спасибо, Віталік, я, я сама. Довірся професіоналам. 34 года на рынке клининга. Виталик, ты так нежно моешь ногу. Мне бы такого мужа. У меня есть один недостаток. У меня три беременные жены. И этот вопрос мы не решим. Ой. Сейчас, извините. Да, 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 да. да, Наташенька? Ну, что загулял. Нет. Ну, где я? В, в, в озере мою девять моделей. <реш> да ну, что это я выдумываю. Ой, все. Встретил бы я вас год назад, я бы вам такой тюнинг устроил бы. Звери. Так, быстренько заносим на пятый этаж. Работаем, мальчики, пятый этаж, заносим, заносим. Быстренько. Все. Оп. Так, я не понял, бабушки, какой еще пятый этаж? Мне на седьмой надо. И почему вы командуете здесь? Это мои вещи. А ну тогда уносим. Что уносим? Ноги. <звы> Все, приехали, выгружайтесь. Спасибо, Виталик. А ты не хочешь нас поддержать на конкурсе? Я не очень, не очень не хочу. Только мне сейчас надо к А потом все вещи забрать. Подожди, Виталик, ну это же не гидропарк. М -м -м. понятное дело. Просто в центре пробки. Я вас довез до метро, а тут уже сами. Все зукрали. Зоны меня теперь прибьют. Разухать батутик оставлю. Второй Зук, звук, чтобы нельзя было полный баг заправить. Теперь придется песко вытащить. А батут на дом. Спасибо моим родителям, моим друзьям и всем тем, кто меня поддерживал. А свой выигрыш я хочу перечислить на переезде панду поездом сбила. Что? А, простите, на благотворительность. Класс! <звы> Когдай ты хоть и тряпку, я паутину за поснимаю. Виталик, и ты хочешь сказать, что все вещи украли, а батут нет? Ну да, но там в суке. Виталик, там были мои дорогие брендовые вещи. Но то что запомни, твоя самая дорогая брендовая вещь – это я. Виталик. Скажи, а где мы теперь будем с папой спать? Не, да не волноваться. Все с Коля! Привет! Виталик, где машина с прицепом? Я не знаю. Ну, ходит слухай, что на 15 километре трассы. Вот як как? как можно хрипеть так, чтобы невозможно было заснуть? <свот> Ладно. ви вы сами напросились. Виталик! А? Ты что делаешь? Виталик, зачем ты прыгаешь? А? а затем, что лучшее средство Трава, Ну, В житті віщі це не головне. Палоття, юбки, кофти. там – Все це ерунда. От дівські модель от це віщі.